Готова. Скажешь, когда можно, да? Начали. Всем привет из лагеря. Лагерь называется «Поверь в себя». Это первый лагерь в Ахтырском районе, который проводит наша организация. Называется она «Родовид». Я заместитель главы организации, вот глава организации. Виталик. Здравствуйте, Виталик. Меня зовут Василий Педак. Есть ВКонтакте, есть почта, если что, сможете меня найти. Вот. И не так давно я перебрался в Ахтырский район из промышленного города. Этот город называется Запорожье. Я перебрался оттуда со своей женой. И у нас здесь родился ребенок. Этот выбор мы сделали осознанно, потому что мы всегда искали более чистого места и больше пространства для творчества, которое, где бы можно было проявить себя. Вот. И таким образом, вот так вот <driven> мы пока сейчас проявляем себя а, в этом вот лагере. Вот. Может, немного о лагере расскажешь. А, попозже расскажем. <Ryan> <laughs> Хорошо. <п� meio> <с souha> Значит, а лагерь оставим попозже. Вот. Сейчас э, мы перебрались, я перебрался из крупного города, как я говорил. Наверное, вам достаточно интересно, да, как это человек из места, где больше вроде бы возможностей перебирается в такую, в принципе, глубинку, ахтырка какая-то на Сумщине, да. И мало того, в Ахтырке я сейчас нахожусь временно, Виталик, надеюсь, тоже, потому что я со своей женой и с Виталиком собираемся перебраться м, в деревню. Вот, и начать там запустить такой пилотный проект по развитию деревни, по созданию новой деревни. Мы видим там, в этой новой деревне, мы видим гораздо больше возможностей для молодежи, чем вот в этих вот закопченных, тесных, шумных городах, где каждый бегает в суматохе, ищет там по своим делам. Мы видим перспективы в деревне, которые мы хотим опробовать и воспользоваться им. Мы видим то, что доступное жилье может быть создано вашими руками, нашими руками, совместными силами с молодежью. Мы видим, что это пространство, в котором могут жить счастливые, здоровые семьи. Мы видим, что это пространство для прекрасного творчества, которое будет направлено на создание устойчивого мира, в котором все наши потребности будут воплощаться и потребности наших следующих поколений смогут быть тоже воплощены. Вот. Мы возлагаем на село много надежд. Мы видим, что там огромное пространство для раскрытия себя, для творческих инициатив, для защиты окружающей среды. Посмотрите вокруг, в принципе, это находится вот это место, где вы видите за моей спиной, это Гитманский национальный парк. Он находится в десятке километров от наших сел. И мы думаем, что... В селах, в нових селах нові жители зможуть защищати такі вот території. Ну, поки так. Ще б об'єднати наші зусилля, ми створили громадську організацію Радовід. Це культурна організація, просвітницька організація, освітянська організація. За час нашої діяльності ми втілили в життя вже декілька проєктів. От, наприклад, Вася із дружиною знайшли у Всесвітньої глобальній мережі соціальні ролики спрямовані на пропаганду здорового способу життя, де, наприклад, відомі відомі актори. Розказують молоді наскільки це прикольно бути здоровими, наскільки класно бути успішними і відмовитися від таких звичок, як паління, вживання постійного алкоголю, так само. Всіляких непотрібних думок схожих, от і Вася із дружини записали усі ці ролики на диски, і ми всі ці ролики і диски роздавали по школам для того, щоб дітвора могла із цим всім знайомитись, оскільки. Всі ці шкільні, класні години спрямовані на здоровий спосіб життя, вони часто виглядають тьмяно, а от коли відомі люди розказують наскільки класно бути здоровими, то я думаю, вишнівська молодь на це реагує зовсім по-іншому. Також ми створили, створили наш акторський кіноклуб у нашому місті, де молодь має можливість. Проводити свій вільний час у середовищі вільному від мату, вільному від коріння, вільному від вживання алкоголю. От ми дивимося всілякі актуальні фільми, і після цього їх обговорюємо. Ми крутимо. Скажімо так, світові шедеври, художні фільми, звичайно, це фільми нагородження премією Оскар або декілька Оскарів. От, після цього їх обговорюємо. Також крутимо документальні фільми. От, документальні фільми, такі як Інсайдери, так, я не помиляюся.